Вмешаюсь, коли здесь так написано, шутка. Давайте все же скажу, что у нас сегодня здесь присутствует Якутинская школа, где обучается школа 61, 256-я школа, 4-я школа. Так, кого я не назвала? 15-я школа. А где, кстати, 15-я школа? Где у меня ссылка? Так, я видела Наталья. Его видели. Наталья, они прекратили, где у нас 53, ой, 15-я школа? А? 53 нет, 53-я, 15-я школа, они ушли в другую секцию. Наташа, разберись, потому что 15-я школа была очень заинтересована. 15-я школа, чтобы научиться, там сейчас учится большое количество детей, тотально слепых или просто с нарушением зрения. Вот этот опыт, который мы сегодня постараемся поделиться, он очень важен. Ну, сейчас я надеюсь, на 15-ю школу. Я буквально 3 секунды. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я обращаюсь к докладчикам, к выступающим. Очень прошу тех, кто не заполнили договор, заполните, пожалуйста, и куратору передайте на секции. И два человека они будут выступать, я прямо им добровольно принудительно, я им буду вручать эти договоры, и они будут заполнять. С какой целью это надо? Потому что все ваши доклады будут опубликованы в российском сборнике. Нас поддерживает проведение этой конференции. Во-первых, это вам категория, все получите участники, докладчики, сертификат участия в межрегиональной форуме с международным участием. То есть это в течение вы нам полностью фамилии и отчество сделали, а это будет сборник опубликован. Все доклады, поэтому нужны ваши данные и ваши разрешения. Все, давайте так, регламент и начали работать. Согласно плану, сейчас представит школа номер 53 свой опыт по теме социальное партнерство в реализации индивидуальных групповых проектов обучающих с нарушением зрения. Тема очень сложная. Пожалуйста, Елена Михайловна Лоткова, заместитель директора школы номер 53. Ну, в продолжение пленарной части, социальное партнерство – это такое широкое понятие, что без него сейчас никуда. И поскольку в ГОС у нас, собственно, и направлено на развитие метапредметных универсальных учебных действий, а это возможно с помощью проектной и исследовательской деятельности. Идет? Может, нам просто мышкой как-то? Ага. Я переношу мышку, и вы сами будем дотягиваться. Вот, ага. Мы построили свою систему работы так, чтобы было удобно и нам, и как педагогам, и родителям, и ученикам. Поэтому в начальной школе у нас проектная деятельность на основе того УМК «Школы России», и все проекты выполняются в рамках этого УМК. И вот табличка у нас имеется, сколько проектов предложено авторами ОМК, но из этого количества ребенок выбирает в течение года один проект, самый ему понравившийся, и он этот проект защищает. Пожалуйста, следующий. И, конечно, для реализации этих проектов в начальной школе необходим выход. Если в 1 классе это выход на публику внутри своего класса, то в 4 классе это уже проекты, которые можно показывать и в пределах социокультурного пространства. Например, в детском саду у нас спектакли дети показывают, 4-классники. На базе библиотеки показывают мастер-классы. Игры могут быть и в зоопарке представлены. И вот ребята выполняют и тактильные книги, и спектакли ставят, да? Дальше. Вот. Основной упор, конечно, делается на уровень основного общего образования, и как бы выстраивается такая динамичная система. В 5 классе это
защита индивидуального проекта, но уже совершенно на другом уровне, в отличие от начальных классов. Если в начальном классе темы предложены, учитель является помощником, консультантом, то в 5 классе родители оказывают только материальную, возможно, поддержку, да, психологическую поддержку, но ребенок от начала до конца делает продукт тот, который придумал сам. И поверьте, это очень сложно самому сделать выбор. И тут социальными, опять-таки, партнерами могут быть у нас и различные организации, и Центр детского творчества, и библиотека, для того, чтобы ребенок смог определиться, от чего же он хочет. 6 класс – это, наверное, самый сложный класс, потому что коллективный проект надо суметь договориться. Когда есть база, надо суметь договориться, какую часть продукта ты будешь делать. И это, наверное, один из самых важных моментов, потому что есть еще время на то, чтобы помириться. То есть 7-8 класс еще, чтобы помириться, да? Споров бывает очень много. И вот найти тот консенсус, это очень нужно. 7 класс – это является реферат, как промежуточная аттестация. 8 класс – учебно-исследовательская работа. Мы не говорим о научности открытий. Нам важно научить ребенка оформлять те исследования, которые он провел. И опять-таки, если реферативная работа у нас в учебном плане, 8 класс, ребенок сам должен найти себе консультанта из числа педагогов, из числа родителей, из числа педагогов дополнительного образования, с кем ему будет комфортно работать. И это опять-таки архисложно сделать. Когда проектная деятельность, она осуществляется под общим руководством, и ребенок только как вот, скажем, не очень хорошее слово, но оно есть, да, сопровождаемый, да, вот его привели, увели, а тут он должен все это сделать сам, найти консультантов, найти тему для исследования, выбрать методику. И это очень сложно. 9 класс – это защита своей социальной инициативы, это представление себя. Я как позиционирую свою инициативу и должен представить ее, эту инициативу, на суд независимого жюри. И вот тут вот уже появляется независимый эксперт. Это есть стартовая площадка для 10-11 класса. На уровне среднего общего образования проекты являются обязательными в аттестат, и требования несколько ужесточаются. И в 10 классе идет осмысление того, что я буду делать, и тут уже приходится осуществить выбор. Пожалуйста, у меня разные возможности в реализации проектов. Это учебно-исследовательская деятельность, это научная деятельность. И опять-таки надо сделать выбор. И вот тут таким главным человеком становится тьютор. И важно этого тьютора опять-таки найти. В 11 классе это реализация проекта и самооценка деятельности. Вот для нашей школы очень важным показателем является, что защиту идеи в 10 классе мы организуем через независимое жюри. Даже не жюри, а через независимого профессионала. Через систему скайпа, через зум-конференцию ученики разговаривают с профессионалом и на его языке представляют идею своего продукта. Это очень бывает интересно послушать, потому что когда ученик и взрослый человек разговаривают на одном языке и понимают, что они будут вместе творить. И в 11 классе опять-таки защита осуществляется не для школьных учителей, которые знают этого ребенка, да, и 11 лет учат, а опять-таки собирается независимое жюри. И, например, у нас сейчас даже судьями являются, экспертами являются педагоги, которые работают в Санкт-Петербурге. То есть люди, которые не знают этого ученика, но могут по достоинству оценить не самого ученика, он отличник или ударник, да, или еще кто-то, а именно тот продукт, ту идею. И вот, понимаете, у ребенка совершенно другой подход становится к партнерству
тьюторству, консультациям, к руководству этой работы. И вот он, индивидуальный образовательный маршрут. Соответственно, участниками взаимодействия являются и классный руководитель. Конечно, роль каждого на каждом уровне будет абсолютно разная. А вот в 10-11 классе важным партнером являются именно социальные партнеры. Итак, принципы партнерства – это равноправие, взаимное уважение, заинтересованность в результатах, раз партнерские отношения, да, не родители делают за ребенка, а совместный продукт, да, добровольность принятия на себя обязательств. Вот это самый сложный пункт, и ответственность. И где нам могут помочь социальные партнеры? Конечно же, в социальных проектах. Они служат как, с одной стороны, базой для того, чтобы этот проект состоялся, они же служат для нас и консультантами. И вот найти этих социальных партнеров, которые бы приняли учеников, да, для реализации их планов, это для нас, как для управленцев, как для классных руководителей, это один из самых вот таких камней преткновения. Но с одной стороны это и санпины, это условности, это паспортные данные и так далее, но через все это можно пройти, и эту практику можно организовать. Социальными партнерами должны обязательно те быть предприятия, которым интересны наши проекты и которые были бы направлены на решение социальных проблем. И такими тематиками, вот, пожалуйста, являются дети, помощь приюту бездомных после